Какие буду ваши? Ну, они оба такие себе. Просто, учитывая, что этот год высокосный все-таки был, я все-таки склоняюсь к тому, что этот был сложнее, чем следующий. Ну, опять-таки, смотря по чему мы сравниваем, понимаешь? Здесь карта Луны падает на 25-й год, а карта Луны, она, в принципе, говорит о том, что много будет чего-то такого, что скрывалось, оно все повылазит. Вот. А касательно прошлого года, ну, правосудие перевернутое падает. То есть, если бы оно в прямом положении вып выпало, хорошо, но выпало в перевернутом положении. То есть, справедливостью как бы и не пахло. Ни по каким фронтам. Что тут, что тут не очень падают карты. <клев> А по твоїх особистих відчуттях, яким буде 25 п'ятий? Не знаю, скажу я то вже коли буду в 25-му році. Mm -hmm. Ти на своєму каналі в Телеграмі написала, що тобі наснилося, ніби ти підіймаєш голову і бачиш надпис АЕС. Mm -hmm. Це стосується Чорнобильської, Запорізької чи якоїсь іншої? Ну, я відділа Чорнобильську станцію, але я думаю, що це просто мені показали Запорозької. То есть я уверена, более чем уверена, что они планируют какую-то провокацию там на Борожской станции. И, и поэтому не показали Чернобыльскую. Ну, вот во сне. Окей, зрозумела, тогда. Зачем они не могут не запитать про массовые обстрелы на новорічні свята? Ну, но они планируют обстреливать. Я не привязываюсь к 31 числу. Но я привязываюсь к, ну, до 7 января, даже может там плюс-минус позже еще. Рождество 7 января. Новоричные каникулы. Ну да. Планируют. Да, планируют, конечно. Да, планируют. Берем с 31-го, я же говорю, по числу 10 где-то. То есть где-то вот это вот Новоричные каникулы, вот это неделя, вот это все. Так, звичайно, хочу тебе запитати стосовно е, Херсонщини, тому що бачимо, що там відбувається, що росіяни намагаються там все ж таки прориватися. Пам'ятаю, ти раніше казала в ефірах про те, що бачила, що Херсонщину все ж таки доокупують. Е, це вже ми зможемо побачити в першій половині 25-го року. Перша половина додатково дослідження. До ну, треба брати десь до середини весни. Ну, там движения должны пойти. Фортуна падает. Сразу вот, видишь, фортуна падает. Не те оккупации пока не вижу я тут. Mm -hmm. Но движения mm -hmm. пойдут какие-то. То есть, в принципе, у нас 25-й год, по карте колесницы идет. Карта колесницы ⁇ это движение. Просто нужно понимать, что движение и с той стороны, и с нашей стороны может быть. То есть не только с нашей стороны. То есть они ж в любом случае наступать будут. И Запорожская, и Херсонская, по всему Югу. То есть Украина будет втрачать территории, или все-таки, будем звільняти? Пока непонятно. Ну, касательно втрачати территории, что до там Запорожскую, и Херсонской, я сомневаюсь. Mm -hmm. А касательно Донецкой и Луганской, да. То есть там втраты точно будут дальше идти. Сомневаюсь, что mm -hmm. Россия полностью оккупирует Донецкую территорию всю. Но движение будет как бы не в нашу пользу. У них. По Херсонской, По Запорожской я сомневаюсь, что не окпировать. Хотя если мой сон проанализировать там, где Запорожье мне снилось, ну, я не думаю, все равно. А Днепропетровщина, 10 не, не. Там мне по картам показывала, я еще вкратце так смотрела. 25-й год я такое не смотрю, потому что еще, ну, я же уже говорила, что я не даю предсказания по 25-му году, В 24-м, это неправильно. То есть нужно, когда год уже закончится, этот начнется Новый год, энергия поменяется, тогда смотрится события года, который как бы наступил. Но я так вкратце смотрела, там падает, что да, будет движение Запорожское, Херсонское по югу, м -м, наступления будут, и какой-то третий фронт они еще планируют открывать. Пока mm -hmm. непонятно какой. Это все в 2025-м году смотреть тоже нужно. Третий и фронт. Почула тебе питання: що буде Курщиною? чи не станеться так, що Україні взагалі запропонують зараз обміняти території на, на момент припинення умов на гарячу фази війни. Не вижу поки обміну ніякого. Ні. Ні. Момент наступу з боку півночі. Ми бачимо, що в, Києва, в Києві кожного дня тривожно, неспокійно. Ну, да. так. мечей повішений. Ну, дарешники пока. Угу. Ні повномасштабно. По твоїх відчуттях. Чи не повертатимуться масово українців 25-му вже в Україну? Ні. Паш Пентакли это про минимально. Смотри, те, которые остались, те остались, да? Те, которые уехали, они уехали. И Паш Пентакли по пад... Ну, может туда-сюда кататься. То есть шестерка -у -у. мечей, как бы, падает движение, но оно минимальное. Паш Пентакли. Нет. Пока не вижу. Все-таки остается на местах. По карте умеренности. Вот как и было. Карта постоянства. Давай глянем, что там сейчас происходит в Кремле и какие изменения, каких измен мы можем ожидать в ближайшем часу. Ну, готовиться к праздникам. Здесь колесница с десяткой кубков, пашкубков. Я думаю, что они записывают эти видео, поздравления, mm -hmm. все остальное. Вот шестерка Пентакли, какие-то финансовые вопросы решаются у них. Они заняты сейчас собой полностью. Десятка кубков – это про семью, это про их народ. Типа, это не про нас вообще. У них там свое... Ну, готовится отвечать. Ну, конечно, как же, как же они без водки? Mm -hmm. а, вот. Без балалая, и без медведей? Без пельменев. Да, Сейчас, а... Я думаю, честно, мне кажется, это бесполезно новогодние праздники вообще смотреть. Они будут все гудеть, гулять, бухать, вообще... Ну, отмечание. Вот звезда падает, солнце, ну, праздник, да, да. А ну, это а по войне. У них войны не существует на время праздника. Вот карта смерти, четверка мечей. Падает. То есть оно все в таком состоянии, как сейчас, оно остается. Эту неделю, которая будет новогоднюю, праздничную, да? У них, типа, как. по... Я спросила, что по войне. Они решают, там решения это принимают. Что-то такое, знаешь, ровно все. Mm -hmm. неделю. Они гуляют, все, бухают, отдыхают. После того уже будут какие-то решения принимать. Про авіакатастрофи ще хотіла поговорити з тобою. Продовжаться і будуть прямо по світі це катаклізми катастрофи. Будемо таке бачити. Ну так. Ап'яти, що зв'язано з, з двіженням зв'язано. Тут шут падає та рецельмічі, це про движение. Це про аварії, про катастрофу, от, як ти говориш, і так далі. Да? А з чим це взагалі пов'язано? Десь просто бачимо авіакатастрофу. З людьми. Ну, Тобто, це просто чисто людський фактор. Арта шута падає, да. так. Це все, що происходит по неосторожності. По дурости, по глупости, по ну, подстраивают там что-то и так далее. То есть это все вот так вот по карте шута идет. Это да, не планета, нет, это люди сами виноваты. Ну, давай ще трошечки тоді під, будемо так завершуватися. У нас кротесенький ефір. Поговоримо про езотерику. Чи можеш ти розказати, як карти Таро впливають взагалі на людей, як правильно з ними керуватися, поводити себе, які там сили можуть не пускати, як з людини може займатися? власне. Тому що дуже багато людей знаєш, цікавляться, лізуть туди, а потім може приліти. Прилетіти можуть. Карта Таро — это абсолютно независимая система. Вот. Они никому ни к чему не подвязаны. Они самостоятельны абсолютно. То есть, вот, смотри, то есть, как гадаю я, понятное дело, что мне какие-то там... Я экстрасенс, помимо того, что я Таро. Ну, я, я, не Таролог, я экстрасенс. Я картинки вижу перед глазами. Карта Таро у меня это как вспомогательная. Я уже это говорила тоже. Ну, все знают это. Тарологи и экстрасенсы отличаются. Тарологи, они гадают по инструкциям. То есть они по системе Таро гадают. Экстрасенсы, видя картинку перед собой, они видят дополнительные картинки глазами. То есть, допустим, если у меня там подключка есть, например, я там, ну, не знаю, давай, я с смертью, например, работаю, там, с лилит работаю, с смертью, да, неважно. Они мне информацию дают. Я ее просто трактую, и Таро мне как вспомогательная помогает, типа, эту информацию переварить и подтвердить. То есть давай вот так вот скажу. Если человек просто таролог, он не соприкасается ни с демонами, ни с мер... ни с кем вообще, ни с какими силами абсолютно не соприкасается, просто гадает по системе, он таролог. Абсолютно никаких плат ничего не нужно. Это независимая система гадательная, которая ну, доступна всем. Просто в зависимости от того, кем ты хочешь быть, если ты хочешь быть тарологом, пожалуйста, купи себе книжку там универсальную, не знаю, универсальную какую-то книжку с инструкцией, почитает и поймет, что колесница — это машина что, не знаю, карта смерти, ну, это смерть или рождение, или что-то еще, то есть такое вот, да, экстрасенс по-другому работает. То есть я когда начинала работать с картами, я не читала ни одной инструкции. У меня оно заложено было просто в моем ДНК. Да, потом я уже книги читала, но понятно, что ты повышаешь какие-то свои там навыки, ты там как-то трактуешь по-своему. У меня до сих пор некоторые мне говорят, что я вижу карты Таро вот так вот. Потому что для, ну, очень часто в комментариях даже, да вот, что вы написали, там же какая-то карта означает вообще другое. Ну так это у вас по вашей инструкции означает другое. А мной прожитая эта карта совсем по-другому. И у меня другое значение. И мое значение разбывается. Ну то есть поэтому вот это отличает ролога и экстрасенса. Понял? Экстрасенсы не чувствуют. Касательно платы ничего не нужно. Ну, хотя я все равно верю в то, что каждая карта, точнее, каждая колода имеет свой характер. Потому что у меня есть такие карты, которыми я вообще не пользуюсь, потому что они тупо не хотят просто вот информацию мне давать. Не нравится им. Вот не хотят они войну смотреть. Есть колоды, которые личную жизнь смотреть любят. Есть колоды, которые войну смотреть. Ну, никакая колода войну смотреть не любит, честно. Но они просто предназначены. У меня была колода между небом и землей. После того, как я ее в эфир начала показывать, там много практиков начали интересоваться, что это за колоды, и начали покупать себе их. Она у меня затюканная такая была, порванная, просто затертая до дыр. Войну смотрели на ней постоянно. На личную жизнь она не хотела больше смотреть. То есть она уже показывала мне вот такое, когда я смотрела там про мужиков, про каких-то или что-то еще. То есть каждая колода имеет свой характер. Одна колода хочет так, вторая колода хочет так, третья так. То есть я там, допустим, когда раскладываю, я могу понять, что колода не хочет общаться со мной. Я ее откладываю, беру другую. Вот. Но какие-то платы там, по башке получать — нет. Пожалуйста, кто хочет какую-то свою интуицию развивать, развивать какие-то свои способности, это вообще отличный способ. Супер. Оракулы, Таро, интуитивные вот эти карты, которые психологи используют, это супер. Просто <связать> развивать свою какую-то внутреннюю чуйку и так далее. Мы это сейчас… Э, смотри, тут ничего нет общего с работой ведьмы в плане практики. Если я сейчас возьму эту колоду, например, пойду сяду вон на алтарь, ну, к например, да, или к дьяволу, да, и буду гадать там возле алтаря, то есть, ну, опять-таки, это целенаправленно я буду подходить к алтарю, просить через них посмотреть на Таро, вот тогда, да, у меня подключка идет к демонам, то есть я смотрю через карты Таро, через них. Если я просто сижу, никому не подключилась абсолютно, просто вот гадаю, я просто гадаю через систему Таро, все. Если я хочу дополнительно подключить свою экстрасенсорную способность, у меня включается картинка еще Старо, но я уже как экстрасенс работаю. То есть это все можно разделять, поэтому ничего смертельного здесь нет, ничего страшного в картах Таро нет. Кто хочет, пускай занимается, проблемой никакой не вижу. Они очень хорошо развивают интуицию, серьезно говорю. То есть не нужно быть ведьмой для того, чтобы использовать карты Таро. Вот правда. Чому не можна погано думати про того чи іншого практика або відьму? Як це може повернутися бумерангом до людини, яка бажає зла або чогось негативного, і як можна, власне, себе від цього захистити? Ну, ви можете думати там про кого, як хочете, це такое, це вже лічносне, да? якби, кожного чоловіка. Ні такого, що не можна про кого-то плохо думати. Ну, тип, Единственное, что просто за каждым практиком стоит сила, с которой он соприкасается, опекает сила это сила, которая опекает практика, да? То есть, образно говоря, я могу, я сижу, я знаю, что за мной стоит дьявол, например. Он и спереди, и сбоку, и сзади за мной стоит. И если дьяволу не понравится что-то, то, что делает мне другой человек, или то, что он говорит про меня, или то, что он думает про меня, сильно. Ну, не, не, дьявол, да, то есть не только дьявол, там как бы и много кто есть. Опять-таки, в зависимости от того, с кем практик работает. У каждого же свой покровитель есть. Вот, поэтому... То есть я могу даже ничего не делать. Сила, которая стоит за мной, которая, ну, которая считает меня своей дочерью, например, да, своим ребенком, она за меня нормально даст прочупанки. вот. Стосовно ще хотіла тебе запитати людей, які власне не практики, чи можуть вони мати якусь, якийсь такий певний захист від певних сил, цього не освідомлюючи. Як це відбувається взагалі? Ну, смотри, для мене лично, до тих пор, поки чоловік знаходиться в християнському агрегорі, поки він християнин, християнка або християнин, він да, відноситься Грегору, його захищає Ісус Христос. до тех пор, пока человек не раскрестился, как бы он там возится со своим христианским эгрегором. Вот. Да, могут быть такие моменты, как было у меня когда-то, когда я когда еще была не раскрещена, меня сила подводила к себе. То есть они мне показывали, что как бы я их, ну, я их, да, то есть я, я соприкас... должна соприкасаться с ними, то есть я другая по своей природе. Мне показывали через определенные какие-то события в моей жизни. И я поняла, что христианский эгрегор это не мое. То есть это не, не та сила, которая меня ведет всю мою жизнь. Это вообще, ну, не знаю, я не знаю их. Они для меня чужие. Вот, может такое быть, да. Но если мы говорим касательно защиты, поскольку человек крещенный, все-таки он находится под едой христианского эгрегора. Как только христианский эгрегор слетает, в зависимости от того, уже что человек выберет. Да, то есть как бы та сила его будет защищать и оберегать. Но не забываем о том, что у каждого из нас за нами стоит наш род. Это прям вот как, ну, очень приятный бонус, и у всех это есть. Независимо, ты христианин или ты атеист, или кто-то вообще, за нами стоит род. Это самая сильная вообще защита, которая только может быть, я считаю так, это род. Потому что у нас род, он там просто не знаю. Ну, там, вот, как дерево, ты видела, да, эти корни вну, в землю. Сколько этих корней, и какие, насколько они длинные, никто не знает. Вот так же и род. Там просто за нами стоит, но ну, не знаю, сколько поколений миллион людей, понимаешь, стоит, и все нас опекают, все нас обнимают и охраняют. Вот. Касательно... Еще есть защита на личной силе. Это когда человек настолько мощный, настолько вообще энергетически сильный, что он может... Но я в это не очень верю. То есть любую защиту, даже насколько бы человек не был бы сильный, все это можно пробить и можно снять. То есть нужно прибегать к дополнительным защитам. Опять-таки покров там силы, с которой ты соприкасаешься, род просить. Дополнительно нужно делать, потому что ты далеко на своей силе не вывезешь. Серьезно. Вот так вот как-то. Почему расхреснение может быть корыстным? Ну, смотри, допустим, в моем случае я... есть такие практики двуручники, которые работают с христианским эгрегором и к Иисусу, и к дьяволу бегают. Такие mm -hmm. практики заканчивают плохо. То есть это плохо. В принципе, плохо в жизни сидеть на двух стульях сразу. Нужно делать выбор всегда: либо туда, либо сюда, да. В моем случае я не могла как бы нормально смотреть. меня не... Экстрасенсорика моя по пошла. Почему? Потому что когда крестят, замыливают третий глаз же вот здесь водичкой вот так вот. То есть когда ты, когда ты раскрещиваешь, все это слетает. У меня как раз-таки после раскреста ясновидение включилось. Вот сразу, моментально. Ну, потому что меня раскрестили, убрали христианские эгрегоры. Э -э вот. Мне, мне, мне это мешало работать. Очень сильно мешало работать на моем становлении. То есть мне нужно было выбирать. Ну, то все. Если человек практике, йому нужно вибирати ти там, либо ти здесь. Не може бути два. Либо там, либо тут, Либо Бог, або дьявол. Вибирайте все. Потому що рано или поздно і там розписує тебя. Ну, не може того бути, що не вибрав. Должен выбрать. Це опасно все, нельзя так делать. Тобто, навіть якщо людина обирає Бога, вона все одно може торкатися езотерики і практикувати магію. Смотри, смерть в неї Грегора у нас. То есть человек может быть крещен, на кладбище работать спокойно, пожалуйста. Нет ничего плохого. С дьяволом человек работать не может, крещенный. Антихристианский эгрегор, нет. Таро гадать, ну, опять-таки, христианская вера, она считает, что Таро это все ответь от, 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 от дьявола и так далее. Поэтому гадать на Таро, ну, если вы гадаете на Таро и вы в христианском эгрегоре, вы не совсем истинный христианин, значит, честно. Я в это не верю. На кладбище работать можно. Там травками заниматься можно. Быть экстрасенсом можно, почему нет? Там просто вам христианский эгрегор показывает там что-то, что он там. Я в это не верю, конечно, но что-то там показывает, наверное, тоже. Но к дьяволу бегать нельзя. К бесам тоже, потому что это антипод Бога.